ми продовжаємо цю тему, що нужно знати о себе, щоб самореализоваться. Притчи 11:9. Притчи 11:9 говорит, устами лицемер губит ближнего своего, но праведники прозорливостью спасаются. Прозорливостью. Это то, что мы говорили вчера. Способность видеть будущее. Способность понять, догадаться, видеть вперед. Прозорливостью. И вот знать о себе, что нужно знать о себе, это прозорливость на самом деле. Вот настоящая прозорливость – это когда мы изучаем о себе, когда мы хотим знать о себе больше, когда мы изучаем и познаем, что Бог имеет для нас, какие Божьи планы, какие Божьи намерения для нашей жизни. Это прозорливость, когда ты знаешь, что нужно знать о себе. Когда ты начинаешь знать о себе, изучать о себе, это настоящая прозорливость. Окей. Но написано прозорливостью праведники спасаются. Праведники спасаются прозорливостью. То есть через знание, через познание, праведник спасается, спасает свою душу, спасается. Итак, мы говорили уже о том, что нужно знать о себе. Нужно знать, что мы не только дух и тело, мы есть душа. И главное в душе у нас это разум. И мы говорили о разуме, о том, что надо наполнить этот разум знанием, мудростью, уставами, и чтобы состояться в жизни и продолжить это на небе. Мы потом говорили о том, о наших временах, о том, что у нас надо знать наше время, что жизнь наша разделена на времена и сроки, времена прошлое, настоящее и будущее. И мы говорили конкретно о прошлом, мы говорили о том, как его использовать, мы говорили о настоящем, и мы говорили о будущем. И сегодня я буду говорить о других аспектах жизни нашей, которые нужно знать. Что еще нужно знать о себе? О себе, о своей жизни, чтобы состояться. Что еще, помимо душа, помимо души, которые мы изучили, разума, помимо времена, что еще нужно знать? Если вы хотите состояться, еще одно, что нужно знать о себе, это знать свои потенциалы. Вот у нас был друг нашей церкви, Майнс Монро, который умер, к сожалению, уже 6 лет назад. Он как раз его считают апостолом потенциала. Он очень много учил, когда он здесь был. Он ввел это понятие в церкви о потенциале. И вот, если мы хотим самореализоваться, нам нужно знать, какие же у меня. Это тоже знать о себе. И надо задать себе вопрос, какие у меня потенциалы. Что я могу делать, какие у меня есть ресурсы, какие у меня есть богатства, скрытые богатства, которые я не знаю, которые я знаю, но которые я пока еще не использую, которые я еще не реализую. Какие есть у меня потенциалы. Вот эти потенциалы потом они помогают реализовывать себя и раскрыться во всех направлениях и умереть пустым, не умереть, не возвращая на небо со всеми ресурсами, что Бог дал, а выпуская эти все ресурсы, чтобы реализовывать Божьи мысли, Божьи цели и Божьи намерения здесь на земле. Вот, если вы хотите самореализоваться, одно, что вам надо знать о себе, помимо всего того, что мы уже говорили, это надо знать свои потенциалы и как их реализовывать. Нужно знать свои потенциалы, что я могу делать, какая способность у меня есть, и как я могу это все реализовывать. Какие дары у меня есть, и духовные дары, и естественные дары, и дары благодати, какие дары у меня есть, какие способности у меня есть. И эти все способности, они даны нам не ради себя, а ради служения другим людям. Ради того, чтобы мы могли послужить Богу и людям здесь на земле.
A także nada zadać, jak znać swój potencjał. Nada prosto zadać sobie, потому что некоторые верующие считают, что мы можем знать свой потенциал или дары, или дары, или да, наши дары мы можем знать только, когда мы молимся, и Бог открывает нам сверхъестественно. Нет, это не только сверхъестественно. Если это духовные дары, даже если это духовные дары, мы можем это распознать, изучая себя, наблюдая за собой. То есть у нас уже есть книги об этом. Я, допустим, написал книгу «Кто я и почему я здесь». Вот эта книга поможет вам полностью раскрыть свои потенциалы и знать, как найти эти потенциалы и эти дары ваши. Но вот дары наши не только через откровение она может прийти. Она может прийти тоже через изучение себя. Когда вы узнаете себя, познаете себя, вы можете для себя открыть, кто вы, какие ваши потенциалы, какие ваши ресурсы, какие ваши дары. Один из способов, как это сделать, это просто задавать себе вопрос. Что у меня хорошо получается? Вот такой банальный вопрос, такой простой, банальный вопрос. Что у меня хорошо получается? Если у вас хорошо что-то получается, это и есть подсказка вам, что вам в этом надо развиваться. Или вам надо это использовать во благо человечества и во благо Бога. Так что, если у вас что-то хорошо получается, не ждите откровения. Не ждите, чтобы пророк пришел. Не ждите, чтобы кто-то вам еще что-то еще подсказал. Вы же видите, что хорошо получается. Все, берите и начните реализовывать. Начните работать над этим. Вот это один из способов, как можно уже реализовывать свои потенциалы сегодня. Задавайте себе просто вопрос. Что мне хорошо получается? Что я могу делать? Что я делаю лучше других? Насчет чего мне говорят комплименты и так далее. Еще один способ, как знать свои потенциалы и свои дары и таланты, это задавать вопрос людям. Спросить у других людей, как ты думаешь, что у меня получается хорошо? Что ты видишь, что бросается в людях меня? Иногда приятно, не только приятно слушать других людей, отзываться о себе, но вы можете учиться от этого тоже. Вы можете это применять и использовать его, чтобы раскрыть для себя свои потенциалы. То есть часто так бывает, что мы не видим себя со стороны, а люди, которые окружают нас, они чаще всего лучше знают и видят, что у нас, чем мы сами. Поэтому иногда, конечно, иногда кто-то может ошибаться, но есть моменты, когда люди будут говорить, и это будет отзываться у вас в сердце. И когда люди это говорят и отзываются у вас, значит, все, это ваше. Это ваше. И все, не надо идти пуститься и молиться по 10-20 дней по этому поводу. Все, уже четко есть. Просто спросить у людей, которые знают вас, которые окружают вас. Иногда Бог тоже может это открывать, конечно, через откровение, но не всегда. Иногда достаточно просто через те, которые рядом с вами. Итак, значит, знать, вы можете знать свои дары и призвания, и способности, и потенциалы, и еще через самокопание. Не такое самокопание, которое в депрессию загоняет, а такое самокопание, которое положительное, которое помогает вам отвечать сам себе на вопрос. То есть, когда вы задаете сами себе вопрос о том, что вот, а как это, а если я так, могу ли я это, это ли получается у меня. Когда вы смотрите внутри себя и задаете себе вопросы и отвечаете на эти же вопросы, и вот это самокопание, оно может, между прочим, помочь вам раскрыть свой потенциал. Свои потенциалы, которые, дары и способности, которые у вас прячутся там, или которые находятся внутри вас. В нашей церкви очень много проповедей на этой теме.
i knjigi, i Miles Monroe, i moji, i tak dalej. Tak što można daže taj izušiti. Еще что нужно знать о себе, чтобы самореализоваться. Еще что нужно знать о себе. Это тоже можно себе задавать такие вопросы. Какое окружение благополучное для меня? Где у меня лучше получается? Когда меня... в какой среде благополучное для меня благополучное? Там, где люди меня хвалят, или где меня ругают, или где у меня есть лидер, или кто-то мотивирует меня, или кто-то подсказывает мне, что делать, или когда я сам по себе, в одиночестве, или... Вот надо себе задать этот вопрос. Какая среда благополучна для вас? То есть, где вы получаете больше самомотивацию? Это тоже надо знать о себе. Что нужно знать о себе, чтобы самореализоваться? Если вы будете знать, какое окружение людей вас вдохновляет, какое окружение способствует вас делать больше, давать больше результаты, стараться больше, вдохновляться больше, то надо тогда искать больше такие окружения. Надо искать окружение таких людей. И надо чаще всего там находиться. То есть, если вы не будете задавать себе такой вопрос, вы просто обнаруживаете, что вы просто идете по жизни автоматически и не целенаправленно не направляете свои стези. Псалмопевец говорит о том, чтобы Бог направит наши стези. Но сам Бог будет тебя направлять через себя, через свой дух, через свой разум, через мышление. И надо себе задавать вопрос, какая среда мне благополучная, какая среда, какое окружение мне подойдет. То есть, где мне лучше вообще быть. И там надо и находиться. Это как вот Псалом 1 говорит о том, что дерево, которое посажено возле много источников вод, оно будет приносить плоды. Вот где вы посажены, какая у вас посадка, где вы должны находиться, чтобы чувствовать себя энергичной, чтобы чувствовать себя обновленной, что вам хочется больше делать, вам хочется идти вперед и делать больше. Вот надо задавать себе такие вопросы о своем окружении. И чтобы использовать это окружение для вдохновения себя, использовать это окружение, чтобы толкать себя вперед и чтобы получить еще больше результаты. Следующее, нужно задать себе вопрос о том, что меня отличает от других, что вас отличает от других. Когда вы задаете такие вопросы, не потому что вы хуже других или сильно лучше других, а просто чтобы знать свою специфику, чтобы знать свою уникальность. Я писал книгу «Закон отличия», чтобы знать свои отличия, в чем вы отличаетесь от других людей. Потому что в вашем отличии там вы будете отличаться, там вы будете выделяться, там вы будете лучше и будете такими, какой Бог хочет вас видеть. Следующее. Нужно тоже знать свои слабости. Надо себе задавать вопрос, какая моя слабость. И если вы будете знать вашу слабость, будет легче вам против этого бороться. Вам будет легче предупредить себя против или на этот счет. То есть надо знать свои слабости, чтобы враг вас не уничтожил. Нету людей, у кого нет слабости, или которые совершенны. Если есть таких людей, тогда Христос не нужен, небо не нужен, Христос нам не нужен, Христ нам не нужен, потому что уже даже Бог тебя не нужен. Потому что мы несовершенны, поэтому мы и нуждаемся в Божьей помощи. И поэтому надо знать свои эти слабости и просить у Бога помощи в них.
Окей, значит так. Я по-быстрому сегодня, потому что я вам сказал, что я после суда и целый день там. Поэтому я по-быстрому, чтобы дать вам суд. Значит, надо знать свой потенциал. Надо знать свой потенциал, свои дары, свои ресурсы и свои способности. И знать также надо будет свое окружение. Надо задавать себе вопрос, надо через других людей раскрывать эти способности и потенциалы, которые у вас есть. И надо знать, какое окружение для вас полезное, которое вдохновляет. Надо знать о своей слабости, надо знать о своей отличии и так далее. Вот это по-быстрому еще некоторые вещи, которые нужно знать о себе, чтобы состояться в жизни. Праведники прозорливостью спасаются. Праведники прозорливостью, знание, прозорливостью, изучение, исследование себя, знать о себе. Это спасает души наши, это спасает нас. С прозорливостью спасаются праведники. Давайте будем работать над собой. Будем знать и выяснять для себя, что мы еще не знаем. То, что может пригодиться нам, чтобы мы могли еще больше самореализоваться. Что нужно знать о себе, чтобы самореализоваться. Завтра продолжим. Будьте благословенны.